Всем привет, всем доброго времени. Это спецсигналы Elect. Вот такой вот рупор, блок управления. Как ими пользоваться? Это крякалка. Буду вставлять звуки. Вот за что отвечает эта кнопка и эта. У всех они идут по-разному, по-разному их подключают на каждой машине. Вот это идет мигалки, крайняя правая. Вот. Включаются мигалки, и у них один тон работы. Нету никакого там ни вперед, ни назад, вот, ни туда, ни сюда. Это свет фар моргает. Вот, прожектор. Но чаще всего на наших машинах, да не чаще всего, а на всех машинах на наших, это подключают тоже к мигалкам. Вот, бывают разделяют вот эти две кнопки. Это верхняя люстра. Вот эту бывает подключают к нижним проблесковым маячкам. Туманки. Вот. Но это, с этим никто не заморачивается на наших русских машинах, на газелях, на фордах. Просто подключают к мигалкам одну из двух кнопок и все. Никто с этим не заморачивается. Кроме меня. Вот эта боковая кнопка, большая, это громкоговоритель. Рупор. Ну же, кто-нибудь, откройте ворота! Давайте, не стесняйтесь, наступайте дорогу! Вот с этого края маленькая кнопочка, она включает сирену. И также этой кнопкой можно менять звук сирены. 3 звука сирены и крякалка. Многие говорят за 5-й звук сирены. Вот. Это когда зажимаете громкоговоритель и кнопкой давите вот на эту кнопку. Ну вот, ребята, смотрите, если зажимать сначала вот эту кнопку и потом давить вот эту кнопку, именно в моем случае ничего не происходило, только было слышно, как рупор скрипит, скрежет, из него идет сверху с крыши, с рупора. Вот. И все. Также я пробовал сначала зажать эту кнопку, а этой кнопкой играть. В моем случае тоже только скрежет с рупора шел, и все. Ничего больше. Вот. На некоторых это возможно, это происходит, мелодии, но вот во время езды, когда вы едете, когда вы куда-то спешите, торопитесь, вот эти вот махинации, зажимать эту, играть этой кнопкой, или зажимать вот эту кнопку, а играть этой кнопкой, это очень проблематично. Проще один раз нажать на эту, выключить, включить, ну вот как я, например, делал. И также кратковременно нажимая, включая, то есть кратковременно нажал и отпустил сразу, включается первый звук сирены. Нажали, чуть-чуть подержали и отпустили, второй звук сирены. Нажали и держите до тех пор, пока не включится, включается вот такой звук сирены. Выключаются все виды сирен
Опять же, кратковременным нажатием вот на эту маленькую боковую кнопочку. Вот она, видите? Включаются каждые сирены по-разному, выключаются все одинаково кратковременным нажатием на эту кнопку. И мой совет, не пробуйте ехать и играться этими кнопками. Это просто вас будет отвлекать лишний раз от дороги, от дорожной ситуации, и есть шанс попасть в ДТП. Ну, в общем, вы увидели, как работают все звуки сирены. Вот. Всем добра, всем пока, будьте осторожны, смотрите по сторонам, ездите с сиреной так, как будто вы едете без нее, чтобы не попасть в ДТП.